Друзья, всем привет, с вами снова я, меня зовут Андрей, это канал Булгаков Плей, продолжаем мы проходить контрол. Короче, все у нас тут под контролем. Первой серии мы посмотрели, что тут к чему, и, если честно, я нихуя не понял, что происходит. Поэтому поговорить с голосом из интеркома в убежище. Это оно? Я даже передать не могу, как я рад поговорить с кем-то адекватным, взаимно. Я Поп, Эмили Поп, помощница доктора Дарлинга. Моя очередь. Солгать ей? Джесси Фейден. Просто посетитель. Я должна быть... Черт! Вы новый директор? Подождите, мы выходим. А, это бункер, типа. А, на новый директор, даже так? Я же говорил, я описание не читал. Директор? Фейден. Зовите меня Джесси. Ладно, Джесси. Я Эмили. Каким-то образом это враждебная сила, эти... ИИСы? Каким-то образом ИИСы проникли в здание. Ядовитые глаза при утечке. Зрение полностью изолировано. You are the director, and that makes you special by definition. Trench is no longer the director, obviously. I'm sorry, I'm talking too much. This whole situation is just a lot. Trench is dead. Shot. Ah. I found his body. And the gun. The white heller looked like a suicide? The service weapon. Also... And this can sound crazy. But he keeps appearing to me. Saying things. It's hard to make out, but he told me to cleanse the control point. Push the hiss out. The whole room shifted around. You did that? And you entered the building when it was already in the lockdown, before you became the new director? How? I'm not ready to tell her about you yet. A janitor let me in. I love it. This is fucking unbelievable. It's... I can't even... Look, Jesse, I have a million questions, and you probably have a million more. Like, do you know my brother Dylan? Not yet. But there's something I need to ask you to do first. If you can cleanse a control point, then you can maybe cure those infected or possessed by the hiss. Because if that's possible, our options are very different. Emily Pope. I don't know her, but I like her already. She's the opposite of the faceless agency I've blamed for what happened to me for so long. But I can't trust her yet. Or rather, the Bureau she's a part of. Yes. I can try. I'm speaking for you, of course. We can try it together. Got it. Okay. You with me? We did it before. Push the hiss out. Очистить так заражен. Так, тут можно закрыть. Я, короче, почитал и принял решение, что я не буду читать субтитры. Это из разряда, как в РДР во втором. Что за мода для... Что это такое? Персональные моды. Что это такое? Здоровье. Хорошо. Активы. Миссии. Комплекты, очень все интересное. Так, это мы слушали уже, новое. Ладно. Я к тому, что, короче, субтитры я не буду читать. Почему? Потому что здесь идет такой разговорный английский, они очень быстро тараторят. А некоторые их фразы, блядь, короче, чем сами наши сабы на русские, которые переведены, они очень быстро иногда переключаются.
Поэтому, когда начинаешь читать это все вслух, может потеряться некоторый смысл фраз. Поэтому тренируем все чтения про себя. Так, очистить зараженного ИСами агента. Пойдем почистим. И чё? Мне кажется, ты её убила. It didn't work. The hiss has burrowed too deep. Ripping it out rips them apart. Я немножко под... Jesse, over here. We need to make a plan, Jesse. Понятно. Я немножко поднастроил, во-первых, с графикой поковырялся, я убрал размытие при движении, вот это вот все прям бесит, глаза выколоть хочется, зернистость отключил, ну и, естественно, запись немножко поменял. I'll risk it. Listen, the Bureau was involved in an incident in my hometown, Ordinary, 17 years ago. The Bureau came in and covered the whole thing up. I've been looking for this place for a long time. That's enough. Maybe that's too much already. I can't tell her about Dylan and the rest yet. I've seen mentions of an altered world event case dealing with Ordinary. You were at Ground Zero as a child? It was one of the big ones, and before my time. And very classified. I can try to dig out some old files for you. My boss, Casper Darling, would know, but he's missing. Never liked you. I think he knew this was coming, or suspected. He came up with the HRAs, the Hadron Resonance Amplifiers. I think they're what saved us. Or a few of us. And Director Trench would know. Trench. The ghost, or whatever he is. He mentioned something called the Hotline. Said I should find it. It's another object of power, like the gun. An old Bakelite telephone. A direct line of communication between the director and the board. Maybe he can talk to you more clearly through that. I mean, Trench has years and years of experience. He might know how to destroy the hiss. Where is the hotline? It's kept in the communications department through the mailroom. It's part of this sector, so we can access it even with the lockdown in place. We'll get the door open for you. Okay, that's my next stop. That's Tomasi's department. He's head of communications. I don't think he had an HRA. He kind of made a point about not wearing one earlier. Keep an eye out. They call me the director. But that's not me. I'm not a director type. I'm not a leader. Why am I here? I think you already know. Yes, I came for my brother, but there are other reasons too. I said I was looking for answers, but I might never understand them. I'm not looking for proof. This is already it. More than enough. No matter what they told me all those years, I know it's real now. I didn't imagine this. I want to be a part of this world. What scares me shitless is that I finally found it. Only to see the hiss destroy it all. Да. Знаешь, пока сюжет выглядит таким образом, как будто это уже вторая часть, блядь, чего-то. Ну хотя, может быть, ну бывают такие, даже сериалы, там фильмы такие бывают, что ты начинаешь смотреть и вообще нихуя не понимаешь. Я, по-моему, выходит второй сезон, и ты по-прежнему нихуя не понимаешь. Look, you, а, что?
The door to the comms department is just outside the boardroom back in the lobby. They should have gotten it open by now. Follow the signs to the mailroom. You can get to the hotline containment chamber through there. Good luck, Jesse. See you back here once you have the hotline. Thanks, Emily. Все, блядь, закончили? Так, мы... нам надо идти направо. А переместиться мы можем отсюда? Вряд ли. Там же не открыто ничего. Быстрое перемещение. Ну да, они должны быть открыты. Ладно, хорошо, погнали. Тут мы пройдем или не пройдем. Какая-то пелена, блядь, на двери стоит. Мужики, это... Вы, бля, не знаете, как отсюда идти? А, вот, все вижу. А. Я буду на всякий случай проверять. Так, здесь что? Восстановление здоровья. Повышение здоровья. Восстановление. Восстанавливает здоровье за каждый подобранный элемент. А, то есть у меня получше стоит. А, нет. Повышение здоровья. Здоровье плюс 19. Здоровье... Правильно? Да, все, вот это 20. Что тут еще есть? Это что такое? Повышение скорострельности. Нет, пока... Как бы я... Уровень доступа. У вас новый уровень доступа. А если так? Так не работает. Пока вообще даже сказать не знаю, что. Стелс. Нахуй. А ты не охуел? Охранник, блядь. Откуда он шмалял? А, вон там. Еще есть? Так, а хпшки-то они меня порезали неплохо. Подожди, стой. Блядь, да выйди. Вылези ты из-за стола. Выйди. У меня явно надо идти на голос, да? Ну подожди пока. Ну я же тебе сказал. Надо искать, короче, всякие улучшалочки. Подожди. Что эти дают, пока не понял. Транспортные расходы. Нам это нужна каким-то образом информация? Я как бы не очень думаю. Мы, конечно, тут бегаем, прикидываемся директорами. Нам сюда, да? Ну, вообще нет. Типа туда дальше. А тут можно пройти-то? Отошли. Да я забыл о том, что пистолет надо ждать, пока зарядится. Отошли. Короче, пока пистолет не сильно прокачан, на рожон не лезем. Все норм. Как много сразу надписей всяких появляется за один раз на экране. Или мод оружия. Осколочное. Ну-ка, что там?
Так, а когда вот это вот откроется следующее? Исключительно для осколки. Ну ладно. Ну нам, по идее, он туда прямо. Погоди, а что будет, если я вот туда к этой красной хероборе не пойду? Пойдем сгоняем, посмотрим. Тут туалет. Корреспонденция. Может быть, потом почитаем. Пока что для меня лично никакой ценной информации в этих словах, в этих записках нет. Потратили одно, потратили другое. Что такое? Терпи. Бля, умерла. Серьезно? Да может что-то надо было сделать, или нам, может быть, какое-то умение нужно? Не ясно, непонятно. Серьезно? Пиздец. Отсюда. There it is again. Our welcome message. Где там охранники? Или их нет? А все, что я собрал... Да, уже все собрано. Так, мы шли сюда посмотреть. Здесь их сила. Подожди. То есть я пока туда не могу пройти. Да, у них хпшки наступает пиздец. Нам, видимо, какой-то способности не хватает, чтобы туда попасть. Так, давай еще разок сбегаем, посмотрим. Тут что? Может быть, здесь что-то в записке есть? Так, записи. Точки контроля. Новая. Так, дела. Сводка по гавани. Звукофизические события произошло. Агент бюро. Корреспонденция. А я туда... А тебе что так калашматит? Мы там что-то, кстати, не... А, забрали, да? Мы забрали и померли. Так, модификация. А, миссия. Стой. Может, для пушки что-нибудь? Нет, для пушки ничего нет. Тут тоже ничего нет. Короче. Хорошо, хоть этих кто уже завалил всех. Это не работает. Ну, нам сюда. Недошедшие письма. Ебать, граната. Хедшотина. А они где? Пацаны, я же вас не всех дострелял. Ну ладно. Все темно. У меня, кстати, тоже на экране темно. Память дома. Так это мы какие-то ништяки собираем. Здесь. Корреспонденция. Ёпта. Еще один должен быть.
Или все? Все. Вроде все. Нахуй. Дайте мне какое-нибудь нормальное это. Я так понимаю, это какие-то ресурсы для, возможно, какого-то дальнейшего улучшения. Кто? Сядь. Нормально. Я не знаю, как бы я на джойстике стрелял. Еще кто-то есть. Это я уже фишку просек. То есть, если она пистолет не убирает в ветры. И музыка играет. Вот, сейчас музыка успокоилась, значит, все нормик. Ну ладно. Пока они не слишком... Корреспонденция. Корреспонденцию читать я не вижу смысла пока что. Может быть, там будет что-то интересное. Но пока выглядит не очень. Так, нам наверх. Хорошо. А вот эти, я думаю, синие штучки в прошлый раз подумал, что они... Нахера они валяются на полу? А оказалось, они, если ХП не полный, они восстанавливают часть ХП. Ладно. Тут что? Чемодан с баблом. Бабло в нынешней ситуации не надо. Бать, все красное. Тут типа все зачистить, да? А ну по факту, наверное, да, зачистить. Мне интересно, в этой игрушке есть какие-нибудь боссы там? Вчера серию записал и что-то подумал, так и не сказал. Игра похожа на Quantum Break. Может, один и тот же разработчик на самом деле? Но похоже прям вот... Прям вот, прям вот. Пройти отдел связи. Известный абонент. Подожди, нам куда? Нам куда-то... Тут что-нибудь изменилось? Нет? Давай сначала здесь посмотрим. Так, какой-то новый фильмец. Stolen by our friends at the CIA, the disc held the launch codes to Soviet nukes. This is not the disc, of course, but one exactly like it. A perfect fusion of concepts vibrating in the Cold War era collective unconscious. A receptacle. It is a receptacle for dangerous energies to hone in on. And they did. We don't have the details, but when things started flying around the disc, it was transferred to us. It's an object of power. OOP. Oops. Oh, and it can launch things telekinetically through the air. To date, we've launched maybe 3 dozen pencils. And once, we even launched a cup. Ничего себе. Меня можно закидать, конечно, тухлыми помидорами, но пока это все выглядит довольно-таки, бля, вообще не связано. Возможно, мы не все знаем, не до конца и прочее. Нам, наверное, все-таки сюда, да? Да, нам в эту сторону идти. Ну, тогда пойдем. Прямо. Туалет. В туалетах я сделал вывод, что ни хера нет. Давай попробуем подняться наверх. Вот видишь? Бегаем, всякое собираем. Материал.
Неопределенные показания. Так. Бля, она вообще спринтер. Ей надо было на это. На Олимпиаду ехать. Ёб твою мать. Нам налево. Тут закрыто. Чувак, что тебя убило? Я понял. Я понял, подходить не буду. Так, тут какой-то еще бункер. По возможности будем все обследовать, но у меня как бы нет огромного желания. Корреспонденция, литературный клуб Самсон. Как вот ты думаешь? Вот давай сейчас вот откроем. Такое ощущение, что надо было забить какой-то макулатурой игру. Так, литературный клуб. Литературные заметки для Пенни. Вообще я не читаю много фантастики, кроме разве что космических опер. Я так понимаю, что название «Кто, если не ты» перекликается... Вот нахуя вот это вот здесь? Вопрос у меня такой. А может быть мы... Нам в дальнейшем понадобится... Почему? Эти бункеры... Так, найдите предмет силы, чтобы очистить его. А как мне его очистить? Так, здесь что? Здесь опять какая-то лучашка. Нам, наверное, к нему вплотную типа надо подходить. Так, здесь никакого сквозного прохода нет. Идем туда сбегаем. Она бегает, смотри, в нее хуй что вообще попадет. Так, ладно, я понял. Попала. Ебать, я понял, что мужика убило. Бежим. Так, так, так. Побежали. Да хуй ты угадаешь. Управление, управление пневматика. И? А, все, то есть я подошел и все, и это хер... А, мы нашли эту дискету, которую на кассете посмотрели. Че, типа какие-нибудь новые способности приобретем? Да, сейчас будет обучалка. Метание, телекинез. Это хорошо. Been changed. The boards in charge here, their pyramids in the bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. Я не их директор. Директор. О, бля, прикольно. Зачем нужен пистолет? А, то есть ты вообще отламываешь, да, любые части? Ага. А чё за красная полоска? Блин, прикольно. И чуваков, наверное, да, можно так бросать? Вот, спасибо. Я думал, сейчас придется мне тут себе... В
Хорошо. Откуда? Это хорошая вещь. Бля, вообще неплохо. Еще есть желающие? Вот эта вот хлопушка, блядь, неплохая, но все-таки... Ой. Телекинез вообще вещь. Блин, конечно, эти достижения тут... Хорошо, хотя они на полэкран не вылезают. Ты был уничтожен. Кат оф. Ой. I got it. Еще, что еще? Неплохо. Так, еще кто-то шмалял. Вижу. Еще желающие есть? А все, да? Слабаки, блядь. То есть я теперь могу какие-то предметы... То есть могут теперь открываться какие-то еще дополнительные области. Бля, ну разрух мне нравится. Недавно как раз проходили с тобой этого Вервульфа. Я говорил, что там разруха, но здесь она сделана красиво, грамотно. Так, это какая-то взрывчатая херь. А, пройти отдел связи. Так, здесь все заперто. А самих чуваков, я так понимаю, что подхватить я не могу, да? А, все, я сейчас вот эту херобору сломаю, я понял. Все, что ли? Что, есть желающие, блядь? А, это типа выносливости, да? Буду периодически поглядывать, есть ли какая-нибудь... Я все буду про этого. Чего? Так это какие-то снайперы уже появились. Понятно, что по нам будут по мере. Эмили сказала, что хотлайн может быть получен через мейл-ру. А где? Мне показалось, что здесь кто-то был. Это, видимо, какое-то отражение было. Корреспонденция. Так, опять какая-то улучшалка. Материал. А что он там висит? Ну, домой надо идти. Так, куда идем? Мне направо. Вот сюда. Тут заперто. Закрыто. Может быть. Так, в туалете. Нихуя не видно. Так, вижу что-то. Захватить точку... Да, блядь. Я путаю кнопки.
То есть мы отсюда теперь можем перемещаться, правильно? Наверное, да. Так, что здесь? Ключ. Бля, братан, ты меня напугал. А нам туда? Мы сейчас на всякий случай здесь немножко кружок навернем. Вдруг что-нибудь интересное. Блять. Еще есть? А ты откуда взялся, кстати говоря? Уровень доступа 1. А, это отражение. Вот он, рейтрейсинг. Так, тут тоже что-то. Ага, ага, никого нет. Так, радио. Кто на радио? Авторская музыка. Восстановление здоровья опять. На 20. Деконструировать. То есть я их могу разобрать и получить... И что-то получить, короче, я понял, хорошо. Ладно. Ну, не зря на второй этаж поднимались. Пойдем тогда к двери, которую нам надо открыть. Так, похоже на битву с боссом. Ебать, голум. Зря я про босса, да, спрашивал? Ёб твою мать! Бегаем, бегаем! Вау. Томаси. Ну давай. Я просил босса, давай его валить. Так. Да еще пацаны эти мешают. Немножко, конечно же. Я думаю, что надо побольше применять телекинеза. Так, да все понятно, отдел связи, пошли. А можно как-то это все пропустить? Так, у него... Ой, бля, побежали. Так, нужно какую-нибудь точку занять такую, чтобы ни пацаны снизу меня не доебали, ни этот. Пошел. Я буду бегать по кругу. Ой, бля. Так, это в меня что прилетело? Граната или что-то... Вот этот хер в меня бросил. Нихуя. Я же за колонной стоял. Серьезно. Он, в принципе, несложный. Ну, давай тогда немножко поаккуратнее. Пацанов я трогать не буду. Сейчас сразу на второй этаж забегу и буду просто в него стрелять. Стоять за колонной и стрелять.
от предметов, которые я в него швыряю, он уворачивается. А можно как-то это пропустить? Мы видели уже. Так, вот это. Все, погнали отсюда нахуй. А, он ждет. Вот он, пидорас-то. Ты где? Да, да, да. Самое главное, чтобы пацаны по лестнице задней залезли и все. Стреляешь? Сломал что ли игра? Че, еще не все что ли? Братан, ты куда, блядь? Так. Блядь, противник на всю игру, что ли? Надо... Хорошо, мы сейчас с тобой только проверим. Есть, может, что-нибудь тут интересное? Обычно... Ага, он сюда съебал. Обычно после битв с боссом что-то иногда бывает интересно. А я так и не понял, почему пацаны не появились. Ну, да ладно. Может, он их сам разъебал. Так, здесь что? Ага, то есть можем открывать. Это какой-то... Так, мы здесь были, хорошо, я понял. Типа прямой проход. Давай тогда по первому этажу пробежимся. Может быть, там тоже что-нибудь есть. Если ничего нет, то знаем, куда идти. Они тут мертвые почему-то лежат. Не, ну как бы их дело. Хотя вряд ли, наверное, на поле боя тут что-нибудь прятали. Ладно, пошли, короче, туда нахер. Может, в темном углу, конечно. В пылу сражения, может, что-нибудь не увидишь. Погоди. Параметры. Вот, я ж такое ставил. Зачем ты мне? Вот, так же удобнее. И... Бумажки Альберта Томаса. The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities. The mysterious illness affecting the staff at the U.S. Embassy in Havana was caused by sonic weaponry in the hands of a foreign power. Numerous personnel have damage to the inner ear, but most are expected to make a full recovery. Of course, the event also damaged their cellular walls, but we can't blame that on some stupid noise gun. Thank God no local doctors examined them first. Honestly, what are the odds an altered item would show up inside a U.S. embassy? Talk about good luck, huh? So much easier to... Hey, are you still recording this? Это никто не должен услышать. Но услышали. Ага, это все почта. Дела, сводка по Бутте. Сейчас это, посмотрим, что тут интересненького есть. Вот, я же говорил.
Тут сейчас что-то должно быть прям невероятно. Блять, материал. Так, ну я вижу тогда только одну дверь. Туда мы, наверное, не сможем полететь пока что. Телефон. Так, связи рядом. Ну пойдем дойдем до трубки уж. Шли к ней всю серию. А, так, сюда. А не то, что прям многие какие-то... Мод оружия. Так. Оружие. Что у нас за мод? Что такое? Усиление урона. У нас стоит усиление урона 23. А это энергия за попадание в голову. 10% восстанавливает. Я бы дополнительно поставил, конечно, пока ничего не разблокируется. Ладно, пусть пока это стоит. Пошли, мы ищем трубку. Зал с телефоном прямой связи. Бля, вот эти... На самом деле, вот эти надписи неожиданные пугают меня, блядь, периодически. Выскакиваю на весь экран ни с того ни с сего. Исследование и записи. Так, ну где я? Телефон-то? No. I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road, on the run, under the radar. This feels like all of them, like something recognized from a dream. Понятно. А, это... А что он сказал? Дверь с треугольником, да? А, то есть... Уже ничего не изменит. Обойти гостиницу Ocean View. Короче, ладно, давай тогда мы с тобой на этом закончим. Гостиницу уже будем осматривать в следующей серии. Плейлист игры в описании. Подписывайся на канал и на паблик ВК. Делись видео со своими друзьями. Ставь лайки, оставляй комментарии. До следующей серии, друзья. Всем пока.